кстати, после Нового года будем делать. Гуляем, катаемся на ватрушках, катаемся на коньках, гуляем с друзьями. Мы елку украшаем обычно нашей большой семьей. То есть мы сначала у одних дома украшаем, потом у других дома украшаем. Вот. И у наших бабушек и дедушек обязательно под елочками оставляем подарки. Ну, у нас есть с родителями традиция после Нового года к бабушкам, дедушкам ездить. В эту же ночь новогоднюю. Или нет, потом вот на утро. Созваниваться с друзьями только. Потому что у меня несколько друзей в Корее, один в Владивостоке. А так больше нет. Но это прям зимняя традиция или нет? Не прям зимняя, но именно мы в 12 ровно звоним, друг друга поздравляем.